오늘 마태복음 27장 21절로 26절 말씀을 통해서 우리 본디오 빌라도에 대해서 살펴보겠습니다. Сегодня через послание Матфея, 27 глава, с 21 по 26 стихи мы рассмотрим про Понтия Пилата. 저와 여러분들은 믿음으로 사는 사람들이에요. Мы с вами люди, которые верим по вере. 믿음으로 우리는 이 사는데 그래서 우리에게 하나님의 말씀이 너무 중요합니다. Веруя мы живем, и поэтому Божье Слово очень важно. 복음을 말하는 거죠. Говорится о благой вести. 그리고 우리에게 기도 너무나 중요하다는 거 다 알고 있습니다. И также мы хорошо знаем то, что молитва для нас очень важна. 전도 당연히 중요하고요. И, естественно, проповедование. 우리 한 지역, 그다음에 한 나라 우리가 이거를 늘 품고 있어야 됩니다. И постоянно в сердце мы должны иметь одну страну и также один регион. 이게 이제 우리 믿음의 아주 중요한 5가지 흐름이란 말이에요. Это в нашей вере получается очень важные 5 течения. 근데 우리에게는 많은 어려움이 있어요. Но у нас есть многие трудности. 많은 어려움들이 있단 말이에요. Много проблем также. 우리가 이제 많은 이 사역을 해야 되는데 И мы должны разные служения вести. 이제 이 어려움이 이제 많단 말이에요. Но очень много трудностей. 그것뿐만 아니고 우리는 이 가정에서도 그렇고요. И не только в этом, и также в семье. 그다음에 우리 이제 삶의 현장에서 И также в местах 그다음에 действия. 내가 하고 있는 이 업이라든지 И также в моем работе либо бизнесе, 뭐 이 학업이라든지 либо учебе. 또 우리는 뭐 이 경제나 아니면은 이 건강 이런 것들. Либо в экономике, либо здоровьем. 그다음에 우리 후대들. И также наше следующее поколение. 뭐 우리에게 이제 많은 우리가 이제 해야 될 일이 있단 말이에요. Очень много разных дел, которые мы должны сделать. 이 모든 것들을 어떻게 하겠습니까? И все это как мы сможем сделать? 믿음으로 해야 되잖아요. Мы должны это по вере делать. 근데 믿음이 진짜 있냐 말이죠. Но эта вера действительно есть. 일단 저 자신은 내가 기도하면서 보니까 내가 믿음이 많이 없었어요. Я лично, молясь, я осознал то, что вера у меня не была такова. 믿는다고 하면서도 결정적인 순간에는 하나님 안 보이고요. Хоть я и говорил, что я верю, но в самый важный момент я не верил. 기도하면 된다는 걸 알면서도 기도 잘 안 하고요. Зная то, что нужно просто помолиться, я не молился так. 기도하는 도중에도 바로 머릿속으로 대책을 세우고 Во время даже молитвы я свои планы какие-то ставил. 기도해 놓고도 안 믿어져 갖고 또 인본주의 쓰고 Даже помолился, так как я не верил, поэтому использовал свой гуманизм. 금방 내 입장만 생각하고 И сразу же думал о своих 그다음에 обстоятельствах. 내 현실 그다음에 나에게 이익 손해 이거에 많이 매여 있었더라고요. И также моя реальность, и то, что будет выгодно мне, насчет этого много думал. 우리 이제 고백은 이제 많이 잘 하잖아요. Мы же хорошо же с вами исповедуем. 이제 그러다 보니까는 이 한 가지가 이제 이게 한 가지가 이제 문제가 생긴 거예요. Но проблема только вот в этом в одном. 이 한 가지 때문에 모든 거에 문제가 와요. Из-за вот этого одного во всех местах есть проблемы. 근본적으로 안 믿으면서 뭔가를 하니까는 Так как в основном я не верю поэтому. 신앙생활도 안 믿으면서 해요. И в жизнь веры также я и не верю. 안 믿으면서 한다는 증거 가운데 제일 큰 증거가 우리는 염려 걱정이 너무 많아. Большое свидетельство того, то, что мы не верим, то, что мы переживаем. 그리고 지금 당장 내가 원하는 대로 안 되면 마음이 불안해. И также, если не получается так, как я хочу, я начинаю сомневаться. 그리고 어떤 때는 하나님 원망이 될 수밖에 없죠. И иногда даже ропчу на Бога. 하나님 제발 좀 이 문제만큼은 좀 해결을 해주셔야 되는데. Господь, вот эту проблему ты должен как-то решить мне. 근데 좀처럼 하나님이 응답을 안 줘요. Но Бог не дает мне это ответа. 그러면 또 그게 이제 또 나한테는 불신앙으로 연결이 돼. А потом это переходит как в неверие мое. 그래서 내가 바른 말을 하면서 그 속에 불신앙이 섞여 있어. И вроде бы я говорю правильные слова, но в этих правильных словах есть мое неверие. 그거를 불신자가 알아요. И это знает неверующий. 너는 교회 다니고 기도 열심히 하면서 뭐 그렇게 염려하냐? 이렇게 물어본단 말이에요. Он может спросить, ты говоришь, что ходишь в церковь и ты молишься, а почему ты переживаешь? 그거를 자식이 봐요. И это видят и дети твои. 또
다른 세상이 봐요. И также весь мир это видит. 사탄이 그거를 보고 있어. И сатана видит. 그리고 하나님도 알고 계셔. И также Бог знает. 근데 나는 굳건하게 내가 믿고 있다라고 생각해요. Но я до конца думаю, что я верю. 여러분 어느 정도로 믿어야 되느냐? Насколько мы должны с вами верить? 이 믿음에 대해서 그래서요. 여러분 이건 그냥 하는 얘기가 아니에요. И насчет этой веры я не просто говорю. 한적한 시간과 장소 이거는 하나님과의 관계를 말하는 거예요. Спокойное, уютное место и время. Это говорится о отношении с Богом. 그리고 이것은 하나님과의 교제를 말하는 거예요. И это есть общение, разговор с Богом. 요 부분에 문제가 없도록 하는 게 믿음이야. И делать так, чтобы в этом не было проблем, это есть 그러니까 вера. 하나님과 나와의 관계는 생명의 관계란 말이에요. Мое отношение с Богом, это касается моей жизни. 그래서 우리는 하나님하고 이 소통이 좀 잘 돼야 돼. И поэтому общение с Богом у нас должно хорошо 근데 получаться. 하나님하고 소통이 좀 잘 안 된단 말이에요. Ну, а вот это общение не получается с Богом. 늘 반복해서 듣는 것 같지만은요, 결국에는 하나님한테 문제가 있는 건 아니잖아요. Мы же постоянно об этом слышим, но в итоге же не в Боге же проблема. 나한테 문제가 있어요. У меня есть эта 어떤 문제가 проблема. 있느냐? Какая проблема? 우리가 죄를 많이 짓는 게 문제가 아니에요. Не проблема то, что мы грешим много. 그리고 우리가 제대로 열심히 기도 안 하는 거 그것도 문제가 아니에요. И то, что мы не молимся усердно, это тоже не 우리가 좀 проблема. 경건생활 좀 게을리하고 그것도 큰 문제가 아니에요. То, что мы ленимся делать добрые дела, это тоже не проблема. 근본적으로 하나님을 안 믿는다는 게 문제예요. Проблема в том, что основной фундамент, ты не веришь в Бога. 불신앙이 문제란 말이에요. Неверие – это есть 저는 проблема. 이거를 매일 깨닫고 있어요. Я об этом осознаю каждый день. 그래서 내 속에 불신앙의 모습이 없어질 때까지. И чтобы во мне вот это неверие совершенно исчезло. 불신앙의 모습은 염려, 걱정이거든요. Облик неверия – это есть переживание. 마음이 기쁘지가 않은 거. Мое сердце не радуется. 이거 철저하게 불신앙이거든요. Это есть неверие. 왜 마음이 불안합니까? Почему вы сомневаетесь? 내 뜻대로 안 되니까는. Так как не получается по моей воле. 내가 원하는 게 안 이루어지니까는. Так как не получается, как я желаю. 여전히 나한테 하나님이 주시는 눈에 보이는 증거가 잘 없어. Нету этого свидетельства, которое я могу смотреть и видеть. 이 불신앙을 신앙으로 바꾸는 작업을 해야 됩니다. И это неверие нужно превратить в процесс верия. 우리가 해야 되는 일이 엄청 많단 말이에요. Почему? Потому что в нас очень много тех дел, которые мы должны с вами сделать. 그래서 진짜 나도 모르게 불신앙이 너무나 많다. И поэтому даже я сам не замечаю много во мне неверия. 기도하면 된다. 그럼 그걸로 끝나야 돼요. Достаточно, чтобы просто сказать, помолиться и все. 근데 기도만 해갖고 되냐 이렇게 나온단 말이에요. Но обычно все говорят, и что получится только с молитвой? 하나님이 역사할 거다. 그러면 돼요. Достаточно сказать, Бог будет действовать и 그래도 все. 그렇지 이렇게 토를 달아. Ну, начинаешь говорить, ну, все равно же не так. 언제까지 그러겠습니까? До какого момента ты так будешь 분명히 говорить? 우리는 하나님의 역사하심을 믿고 있잖아요. Мы непременно верим же, что Бог действует. 하나님의 역사하심은 24를 넘어서는 거거든요. Если Бог будет действовать, тогда Он превышает 24 그게 часа. 우리에게 와야 돼. И это должно прийти к нам. 그래서 다음 주 제가 선포할 말씀이에요. И это то, что я на следующей неделе я буду 그거를 세상 провозглашать. 말로는 기적이라고 그래. И по человеческим стандартам это и есть чудеса. они 우리에게 говорят. 기적이 필요한 이유는 하나밖에 없습니다. Нам чудеса нужны для одного только. 세계복음화, Евангелизация всего мира. 하나님의 뜻, Божья воля. 하나님의 나라. Божье царство. 그렇다면 이 모든 거의 가장 중요한 기본이 뭐냐? Тогда самый основной фундамент это что? 그게 언약의 핵심이에요. Это есть самое 그 ядро 언약의 핵심이 завета. 뭐냐? А что за ядро завета? 그리스도. Христос. 예수는 그리스도. Что Иисус есть Христос. 그것으로 나타나는 하나님 나라. И оттуда проявляется Божье царство. 그래서 그리스도 하나님 나라에 완전 답을 낸 사람의 기도, 평안의 기도. И поэтому тот человек, который совершенно сделал заключение во Христе и Божьего Царства, у него должна быть покойная 이렇게 молитва. 되면은 하나님과 나와의 관계가 좋아지기 시작합니다. И тогда отношение со мной и с Богом будет хорошее. 보호자에 가까이 가기 시작해요. И будешь все ближе подходить к престолу. 그때부터 나에게 보좌로부터 나타나는 게 있습니다. И тогда будет проявляться то, что приходит от 그걸 престола. 갖고 우리가 해보자는 거예요. Я говорю, с этим давайте 그걸 попробуем. 갖고 세계복음 하자는 거예요. Имея это, давайте будем делать евангелизацию всего мира. 그러면 그렇게 하려면은요, 정말로
이게 필요해. тогда- 인간은 어쩔 수 없거든요. Тогда непременно вот это нужно. Для человека это надо. 그래서 여러분 진짜로 한적한 곳 이제 다 이제 하시잖아 지금. И вы же все же сейчас делаете вот это покойное, уютное место для 근데 себя. 이게 너무너무 중요합니다. И время. И для этого очень-очень нам 결국에는 нужно 한 가지. одно в итоге. 믿느냐 안 믿느냐. Веришь или нет? 여러분 빌라도의 고백이라고 하는 이제 모노 드라마 이제 형식인데 이제 혼자 독백하는 건데 이런 연극의 종류가 굉장히 많아요. Очень много разных даже спектаклей, где говорят об исповедании Пилата. 그래 많은 교회에서 이제 축제 때 아니면 절기 때 이거를 이제 연극으로 이제 하는 성극으로 이제 하는 경우도 이제 굉장히 많이 있습니다. И очень много во всех праздниках или каких-то мероприятий внутри церкви, где они показывают спектакль об этом. 여기에 이제 주인공으로 빌라도가 나와요. И там, как главный герой, выходит Пилат. 빌라도 이 사람은 억울해서 죽어 지금 아주. Пилат, ему было обидно. 뭐라고 그러는지 알아요? Знаете, что он говорит? 나는 예수를 믿는다. Я верю в Иисуса. 예수는 죄 없다. У Иисуса нет греха. 근데 유대인 저것들이 하도 그냥 바라바 그 강도 대신에 예수 죽이라고 이렇게 나한테 요청을 했지 않냐. Но идеи постоянно говорят то, чтобы убить Иисуса вместо Вараву. 나는 예수가 죄 없다는 거 안다. Я знаю, что у Иисуса нет греха. 그 사람이 구원자라는 것도 안다. Я знаю, что Иисус, Он Спаситель. 근데 내가 지금 유대의 총독 이제 거버너인데 Но я правитель, получается. 밀란이 이게 사람들 군중들이 막 데모를 일으키면 이게 되냐? И народ весь начинает так говорить. 그래서 난 손 씻었다. И поэтому я помыл свои руки. 내가 무죄하다는 증거로. И в то, что нет у него греха. 근데 왜 맨날 나만 갖고 Но 그러냐? почему вы постоянно мне что-то говорите? 그러면서 거기서 예수님한테 기도해, 소리치면서 기도해. И потом он кричит и молится Иисусу. 예수님, 나 좀 제발 이제 사도신경에서 내 이름 좀 빼주십시오. Иисус, а теперь убери меня с апостольского символа веры. 여러분 좀 이거 이해를 잘 하셔야 돼. Вы должны это понять хорошо. 마지막 장면이 뭔지 아세요? Последний спектакль, знаете, как 피를 토하면서 заканчивается? 쓰러져. То, что он, получается, кровь проливает и умирает. 그 마지막 장면 잘 들어보세요. И послушайте, это последний момент. 관중들이 모여 있어 지금 관객들이. Например, вот сидят все вот люди, зрители. 니들도 다 십자가에 예수 못 박혀 죽게 했으면서 왜 나만 그러냐? Почему вы все заставили убить Иисуса и меня казнить, и мне 니들도 что-то 다 говорить? 그렇지 않냐? Вы же тоже все хотели так. 그래서 피를 토하면서 쓰러져. И потом он проливает кровь изо рта и умирает. 그게 빌라도의 고백이에요. Это вот исповедание Пилата. было. 여러분 유사하지 않아요? Похоже, даже 우리 별의별 걸 다 해. мы все всякое делаем. 근데 예수 십자가가 소용이 없어. Но то, что Иисус на кресте умер, 또 нету 다시 толка. 예수를 십자가에 못 박게 한단 И 말이에요. делают опять, чтобы Иисус распялся на 우리 кресте. 오늘 이제 빌라도 좀 살펴보는 시간이거든요. Сейчас время, когда мы смотрим 저는 이게 человека Пилата. 너무 처절하게 느껴지는 거 있죠. И знаете, я это очень даже очень близко ощутил. 분명히 불신앙하면서 나만 잘났다고. Непременно он делает неверие, но он говорит, как будто он самый 빌라도 крутой. 저는만 나쁜 놈이라고. А Пилат только самый плохой. 빌라도는 니들도 다 그렇지 않냐? А Пилат говорит, вы же все же заставили. 왜 나만 갖고 그러냐? Почему только вы меня 왜 виновным 맨날 ставите? 기도할 때마다 나를 들먹이냐? И каждый раз, когда вы молитесь, почему вы меня мучите? 진짜 억울하겠어 이 사람 진짜. Мне кажется, 그죠? действительно, ему обидно, наверное. 모든 신자들 다 신앙 고백할 때마다 본디오 빌라도에게 고난을 받았어. 이러니 얼마나 지도 억울해. Потому что все же христиане молятся так, пострадавшего при Понте Пилате, апостольский символ веры. 오늘 우리 빌라도 이제 살펴볼 텐데 우리 중요한 답을 좀 우리가 무겁게 받지 말고 감사함으로 언약을 잘 붙잡게 되시기를 바랍니다. Через это слово Пилата я желаю, чтобы вы не чувствовали как-то тяжело, наоборот, чтобы вы с благодарением принимали это слово. 이 빌라도는 이제 폰티오스 빌라도, 본디오 빌라도라고 이제 이렇게 해요. Пилата также говорят Понти Пилат. 뭐 이 사람 뭐 뜻이 이제 이 그 스페어는 이거 우리 카드 그거 있는 그 스페어잖아요 이게 창. И его значение она означает имеющий копье. 포카 할 때 포카드 할 때 거기에 스페이드가 있고 그다음에 스페어가 있고 그다음에 뭐 다이아몬드가 있고 이거 있잖아요. С английского слова 창을 получается 가진 с карты. 자라는 뜻이에요. Тот, который имеет копье. 이 사람은 가바너 유다의 총독
유다 이제 그 대표 총독으로 이제 로마에서 파송된 사람이죠. Он, получается, является римский прокуратор Иудеи. 티베리우스라고 하는 이 사람이 로마의 황제로 있을 때에 이 빌라도를 유대로 총독으로 이제 파송을 하는 거예요. Был назначен при императоре Тиберии. 이 당시에 이제 유대 이 총독은요. 굉장한 이 그 권력을 갖고 있어요. В то время, получается, прокуратор Иудеи имел большую такую власть. 유대인을 이 죽일 수 있는 이 그 사형권이 있어요. Они имели право на смертельную казнь. 그냥 굉장한 권력이 있는 거죠. Имели большую силу. 재판을 통해서 누구든지 죽일 수 있어. Через любой суд они могли убить. 이게 유대 총독으로 있는 빌라도가 갖고 있는 권한이에요. Это есть то право, которое имел и Пилат. 그러면 빌라도는 예수를 죽일 수도 있고 안 죽일 수도 있어. Тогда и Пилат мог убить Иисуса и не убить Иисуса. 우리는 더군다나 믿음의 사람이잖아요. Мы же с вами люди веры. 우리는 예수를 죽이면 안 되잖아. Нам же нельзя убивать Иисуса. 우리는 죽으시고 부활하신 예수님을 믿는 사람이잖아요. Мы с вами люди, которые верим в то, что Он умер и воскрес. 정작 예수를 죽인 장본인인 빌라도는요, 니들도 다 똑같다라고 지금 난 이 연극이 의미가 굉장히 있다고 봐요. Вот этот спектакль, я считаю, что имеет большой смысл, который он говорит, то, что и вы тоже вместе убили его. 사실은 이 사도신경 속에 우리 이름도 어쩌면 들어가야 돼. В каком-то мере даже и апостольского символа веры, наши даже имена тоже должны быть. 사울아 사울아 네가 왜 나를 핍박하느냐 나를 박해하느냐 예수님이 그랬잖아요. Иисус же сказал: Саул, Саул, почему ты меня казнишь? 근데 우리가 뭐 사울보다 더하면 더했지, 그죠? Ну, конечно, так не может быть. 우리도 예수를 얼마나 많이 박해를 했냐 말이에요. Мы тоже Иисуса, так скажем, критиковали. 그래서 이 내 속에 성령께서 탄식하신다고 그랬잖아요. И поэтому во мне Дух Святой, Он имеет вот эту, скажем, скорбь. 그러니까 예수님은 본디오 빌라도에게 고난만 받은 게 아니고 우리를 통해서도 고난을 숱하게 많이 받은 거예요. И поэтому Иисус не только пострадавший при Понтии Пилате, а получается и также через нас Он пострадал. 심지어는요, 이 빌라도는 대제사장도 임명할 수 있어. И даже вот Пилат, например, он имеет право назначать первосвященника, 뭐 굉장한 거죠. имеет большую власть. 그리고 이 빌라도는요, 그 당시에 밀리터리, 그 다음에 이제 군사, 사법, 그 다음에 어떤 이 종교, 여기에 대해서 모든 권력을 다 갖고 있어요. И также в то время он обладает абсолютной военной, судебной и также религиозной властью. 여러분, 이 정도 권력 갖고 있는 사람이 어디 있겠습니까? Где есть такой человек, который имеет на все это право? 굉장하죠. Это удивительно большое. 제가 어제 만났던 어떤 사람은요, 자기는 어렸을 때부터 대통령 되는 꿈을 꿨었대요. Я встретился вчера с одним человеком, который с детства он мечтал быть президентом. 또 대통령 되려고 공부도 하고 준비도 많이 했었대요. И также он очень много учился и также подготавливался, чтобы стать 이유가 뭐냐? президентом. Какова причина? 대통령에게 주어진 권력을 가지고 자기가 가치 있는 일을 해보고 싶었대요. Он хотел иметь это право, которое имеют президенты, и делать вещи, которые имеют ценность. 그래서 내가 얘기했어요. И я ему сказал: 야, 대통령이 할 수 있는 게 뭔데? а что президент может сделать? 네가 진짜 보고 말면은 너는 대통령보다 대통령 못하는 거 할 수 있어. Ты, если действительно будешь знать благую весть, тогда ты можешь сделать то, что даже и президент не сможет сделать. 의사가 못하는 거, 의사가 할 수 있는 거 많지만 못하는 거 억만배도 많다. Конечно, врачи могут много сделать, но много того, что даже они не могут сделать. 과학자가 못하는 거 너 할 수 있어. И то, что не могут ученые сделать, ты можешь сделать. 그럼 맞잖아요. Правильно же? 우리는 과학자나 의사나
대통령이 못하는 거 하잖아요. Мы же делаем с вами те вещи, которые и ученые, и врачи, и президент, который не может 야, сделать. 봐라, 빌 게이츠나 삼성이 할 수 있는 게 엄청 많지 않냐. Вот посмотри, Билл Гейтс или Samsung, они же могут многое сделать. 근데 그 엄청난 회사가 사람들 운명 바꿔주냐. Но эти огромные компании, они что, меняют судьбу 그 человека? 저주에 빠져 있는 사람들을 건져낼 수 있냐. Те, которые находятся в проклятии, они могут помочь им? 여러분, 지금 이 빌라도가 어마어마한 권력을 갖고 있는 거예요. Пилат вот имел огромное право и силу, 근데 이 권력을 가지고 예수를 죽이잖아요. но с этой властью он убивает Иисуса. 이제 이 그 헤드쿼터, 이 사령부가 가이사랴에 있어요. Резиденция римского наместника. 이 가이사의 이름을 따서 가이사랴 지역이에요. 이 지역 이름이 이제 가이사에서 딴 거잖아요. Была Кесаря, и поэтому по имени Кесаря его назвали. 그래서 이제 빌라도는 주로 이제 가이사랴 지방에 여기 이제 그 본부에 있으면서 특별한 절기 때만 예루살렘에 있었다고 이제 그러더라고요. И также говорится, когда особые, получается, были праздники, он был в Иерусалиме, а в остальные дни он пребывал в Кесарии. 어쨌든 굉장히 영향력 있는 사람, Получается, он был влиятельным человеком. 로마 황제로부터도 인정받는 사람. Тот, который даже получал, получается, приказания хорошие от империи. 세상적으로는 진짜 성공한 사람. Если по-мирскому сказать, очень успешный человек. 그런데 이 사람은 예수를 팔아넘기고 사형 선고를 합니다. Но он продал, так скажем, Иисуса и его приказал убить. 우리 지난번에 살펴봤던 가룟 유다하고 똑같은 케이스죠. Это такая же, получается, событие, как мы смотрели на прошлой неделе. с вами. 사실은 가룟 유다는 빌라도보다 더 성공한 사람이요. Даже в 그죠? каком-то мере можно увидеть то, что этот человек был намного успешнее, чем Пилат. 예수님의 12 제자 속에 들어가는 게 얼마나 영광입니까? То, что мы говорили на прошлой неделе, то, что он вошел, получается, в учеников 12 만약에 учеников. 우리가 그 시대로 들어가 갖고 바울 팀에 들어간다. 전 너무너무 기쁠 것 같아 진짜. Если мы бы жили бы в той эпохе, если мы были бы в команде с Павлом, тогда я бы, наверное, очень радовался. 로마서 16장에 기록되는 그 한 사람이 내가 된다. 이거 생각해 보세요. Подумайте, если бы нас записали в Римляна 16 главе, это же очень радостно. 그 가룟 유다가 그 가치를 모른 거죠. Но он не знал эту ценность. 친히 예수님하고 같이 식사하고 대화하고 함께 현장 가고 함께 기도하고 이랬던 사람인데 Иуда был тем человеком, который постоянно с Иисусом общался, кушал, везде находился вместе. 그냥 잠깐 동안 뭐에 씌우면 이렇게 되는 거예요 이게. Ну, в один момент, получается, такое 이 все произошло. 사람들이 뭔가에 이게 제대로 복음에 이 답이 안 나잖아요. 언제든지 사탄의 이 틈이 보인다니까요. Если человек, знаете, если до конца в благой вести не будет находиться, даже если он пространство 그래서 даст для 사람 сатаны, 한번 сатана будет 바뀌는 거는요. атаковать. 대번에 바뀌어요. И знаете, человек в один момент внезапно может 근데 поменяться. 어떤 경우에도 절대로 바뀌지 않는 비밀이 있습니다. Но есть тайна, которая ни в коем случае не меняется. 아무리 어마어마한 일을 많이 해도요. 다 바뀌어요. Даже если много ты дел делаешь, все равно все будет меняться. 근데 제대로 믿음 속에 들어가면 안 바뀝니다. Но если ты конкретно войдешь в веру, тогда не будет 여러분 меняться. 가룟 유다 속에 사탄이 들어갔잖아요. В Иуде можно увидеть то, что сатана же вошел в него. 왜 들어갔겠습니까? Почему он вошел? 들어갈 자리가 있으니까 들어갔지. Потому что было пространство для сатаны. 나한테 사탄이 들어올 자리가 없게 하면 되잖아. Достаточно делать, чтобы не было это пространство для сатаны. 근데 우리가 전에는 몰랐어요. Но мы раньше не знали. 아, 내 안에도 사탄이 집을 많이 짓고 있구나. А, оказывается, и во мне тоже сатана строит свой дом. 그 가장 가장 분명하게 나타나는 게 결국에는 내 야망과 동기 이런 거거든요. В итоге это получается из-за моих амбиций, из-за моих, получается, всех вещей, 좀처럼 내려놓지 못하는 거. мотивов, и то, что я не могу отпустить 우린 себя. 이것저것 사실은 많이 내려놨어요, 그죠? Мы, да, многое, что с вами отпустили. 근데 끝까지 안 내려놓는 그 나만의 뭔가 이 영적인 아킬레스건이 있어요. Но до сих пор есть тот, что ты до конца не можешь отпустить. 하나님은 저에게 그것마저 내려놓도록 그렇게 하셨습니다. Но Бог сделал так, чтобы я даже и это все отпустил. 저는 그래서 이 한적한 시간 이거는 지금 요새 필 받아 갖고 가는 게 아니에요. И я вот это покойное, уютное место и время я не делаю, потому что я получил какие-то удовлетворения 저는 죽는 순간까지 갈 겁니다. или ощущения. Я буду делать так до конца 나는 моей 그거 하다가 смерти. 죽을 거예요. Я буду делать это до конца моей смерти. 그런데 그거 하는데 이 모든 게 다 살아날 겁니다. Но делая это, остальное все будет оживотворяться. 한 가지인데 모든 것. Одно, но это есть все.
한 가지인데 나쁜 모든 것. одно, но это все плохое. 내 모든 사역과 내 열심과 그 많은 신앙 고백들이 다 예수 팔아먹는 게 될 수도 있다. Все то, что я усердно делаю, все мое служение, это может, наоборот, знаете, прийти к тому, что я продаю Иисуса или убиваю 그 Иисуса. 한 가지가 뭐라고요? И это одно что? 예수는 그리스도. Иисус есть Христос. 이거 하나로 다 끝나는 거예요. Этим одним должны покончить. 진짜 나에게 예수는 그리스도냐? Действительно ли для меня Иисус 저는 есть 이거를 Христос? 한없이 끝도 없이 질문을 많이 했어요. Я это постоянно для себя спрашивал. 그러다가 답을 얻은 거예요. И ответ нашел. 그냥 하는 거 아닙니다. Не просто так я делаю. 저는 산에 가는 거 내가 가장 싫어했던 것 중에 하나요. То, что в горы подниматься, это и было одно из дел, которое я очень не любил делать. 저만큼 다양한 취미와 다양한 내가 좋아하는 것들 그런 것들 많은 사람이 그다지 많지 않아요. И не очень таких много людей я видел, которые имеют большие такие хобби или такие многие дела, которые бы хотели бы делать. 저는 운동도 좋아하는 게 굉장히 남들보다 많잖아요. Потому что я, например, даже в спорте, много разновидностей 그리고 спорта, которые я 남들이 люблю 좋아하는 거 делать. 대체로 저는 거의 다 좋아합니다. И в основном то, что многие любят делать, я тоже все это люблю. 그리고 저는 이 아주 좀 원초적인 거, 뭐 먹는 거 이런 것들 되게 좋아해요. И также очень люблю покушать разное. 근데 산에 가는 건 내가 안 좋아했어요. Но я не любил ходить на горы, 일단 내가 подниматься. 발에 핸디캡이 좀 있고요. Во-первых, у меня с ногой проблема 그리고 немного 재미가 есть. 없어. И неинтересно 그리고 же. 너무 힘들어. И это тяжело. 예, 재밌으면 힘들어도 괜찮거든요. Если это интересно было, но тяжело, ничего. 그래서 저는 등산이냐, 산이냐, 바다냐 그러면 난 무조건 바다요. Если раньше говорили на горы или на море, я сразу говорил на море. 근데 지금은 산에 가는 게 저의 취미가 됐고 특기가 됐어요. Но для меня теперь идти на горы это стало моей хобби, стало моей особенностью. 이거는 재밌다 정도가 아니고 모든 것이다. Это не просто интересно, это для меня все. 나는 물론 기도하러 갑니다. Да, естественно, я иду для того, 근데 чтобы 그 молиться. 기도 속에 모든 게 다 있잖아요. Но и в этой молитве же есть все. 나는 하나님 묵상하러 갑니다. Я иду, чтобы размышлять с Богом. 묵상하는 그 속에 다 있어요. И в размышлении есть все. 여러분, 이 한 가지 때문에 모든 게 수포로 돌아가기도 하고 모든 게 살아나기도 하고. Из-за этого одного либо все умирает, либо все оживотворяется. 빌라도가 아무리 나는 예수를 이렇게 믿는다, 나는 예수 죽이는 거에 내 손 닦는다, 난 그 사람 무죄하다. 아무리 그래봤자 예수 죽게 만든 장본인이에요. Хоть и Пилат и говорил то, что я верю, что он не грешник или там руки свои помыл, но все равно он тот, который убил Иисуса. 우리 잘한 거 많잖아요. Мы же много есть такого, то, что 우리 мы хорошо 얼마나 делаем. 신앙 고백 그럴듯하게 많이 했습니까? Мы же очень много вероисповедания хорошие делали 근데 с вами. 그게 거짓말이 대다수잖아. Но в основном же это есть все обман. 그거를 우리가 해결하자는 거예요. Я говорю, давайте это 일단 разрешим. 거짓말하는 걸 멈추고 Давайте остановим ложь 그래서 свою. 나를 뛰어넘고 И превзойдя себя, 그리고 오직에 하나님께 집중하고 сосредотачивается, давайте на Бога. 이렇다 저렇다 말하는 거 이제 А 그만하고 теперь хватит говорить, это так или так. 근데 그냥 산에 가서 기도만 하는 줄 알았는데 그 속에요 전도도 있고 선교도 있고 경제도 있고 후대도 있고 모든 게 다 있단 말이에요. Я поднялся на гору, чтобы просто помолиться, а оказывается, там есть и проповедование миссионерства, и экономика, и также потомки. 이 사람이 예수님을 이제 이 심판하잖아요. И этот человек, получается, судит 이제 재판을 Иисуса. 하잖아요. Был суд. 원래 이제 한 사람을 풀어주는 관례가 있었다고 그랬죠. Было такое обычай, чтобы отпустить одного преступника. 한 사람을 풀어주는데 저 살인강도 바라바를 풀어줄 거냐 예수를 풀어줄 거냐. И поэтому, чтобы отпустить одного человека, тут был вариант, то, что отпустить Вараву или Иисуса. 근데 여기 이제 성경에 보면은요 빌라도도 22절에 그리스도라 하는 예수 이렇게 얘기했어요. И даже вот во 22 стихе говорится, тот, который Иисус называемого. 여러분 모든 이스라엘 백성들이 바라바를 풀어주자고 그러잖아요. Все говорили то, что давайте отпустим Вараву. 저는 이 말이 실감이 납니다. И я, знаете, это я понимаю. 복음에 담나지 않은 사람은요 무조건 다 저 패스터 R 죽이자 여기에 다 무조건 찬송표를 던질 거예요. Те, которые не сделали ответ благой вести, они все будут говорить, давайте убьем, например, пастора Ре. 예, 이유는 없어요. Причин нет. 무조건이에요. Непременно.
절대로 논리도 없어. Нету никаких навыков, 앞뒤도 없어. нету 그죠? никакой 그냥 нравственности. 그 사람이기 때문에 죽이는 거 그냥. Просто из-за него давайте убьем его. 이게 이스라엘의 모습이라니까요. Это есть облик Израиля. 이게 지금 교회의 모습이기도 해요. И это даже есть облик церкви. 그러니까 뭐 현장에 죽든지 말든지. И поэтому на местах ты умираешь или нет. 그래서 이 사람은요 예수님의 이 무죄함을 알고 있잖아요. И поэтому он знал то, что невиновен Иисус. 그리고 이 사람이 예수를 풀어주려고 애를 썼어요. Да, он даже и пытался освободить Иисуса. 왜냐면 자기 양심의 고백이거든 이거는. Потому что совесть его тоже 그러니까 이 мучила. 사람은 예수가 죄 없다는 것을 알아요. Он знал, что у Иисуса не было греха. 심지어는 뭐 여기 이제 직접 고백은 안 했지만 예수가 그리스도라는 고백도 해요. Даже лично тут, конечно, не было, но было то, что он исповедовал, что Иисус является Христом. 그 이 빌라도 고백이라고 하는 그 연극에서는요. 진짜 신앙 고백 끝내줘. В этом спектакле, который говорилось, там вероисповедание очень классное даже 나는 сказал. 이렇게 실제로는 예수를 믿는다. Я в реальности верю в Иисуса. 근데 어쩔 수 없이 그렇게 한 Но 거다. так получилось, я ничто не мог поделать его, чтобы убить его. 실제로 노력을 해지요. Да, он старался, 그리고 может, 이제 사람들 의견을 이제 들어보려고 이제 하죠. и пытался, может, там слушать мнение 그런데 других 뭐 людей. 여러분 이게 이제 이게 이제 문제야 이게 이 그 군중들의 의견 Вот это вот проблема, то, что мнение множествых народов, 내 주장 мое мнение, 사람들의 생각 человеческие мысли, 이거를 두려워하죠. мысли многих людей, этого боятся. 그래서 손을 씻는다 이 말은요 우리가 손 턴다 손을 씻는다 내가 죄를 씻는다 이런 의미잖아요. Умыл руки, это означает то, что я грех, получается, типа, омыл. 나는 예수 무죄한 걸 안다. Я знаю, что Иисус не виновен. 그런데 내가 어쩔 수 없이 하는 거니까 나를 죄인으로 취급하지 말아달라. Но так как я ничего не могу поделать, поэтому не думайте, что я грешник. 이게 바로 빌라도의 고백입니다. Это вот было исповедание Пилата. 네, 그러면 됩니까? Но можно ли так? 우리가 지금 그렇단 말이에요. Мы с вами так делаем. 우리가 사실 좋은 일 많이 했잖아요. Мы на самом деле делали очень много хороших 우리 вещей. 신앙생활하면서 정말 우리가 그래도 좋은 사역도 많이 했잖아요. В жизни нашей веры мы делали много очень хороших служений. 뭐 저 같은 경우 얼마나 선교도 많이 하고 또 저를 통해서 영접한 사람이 전 세계에 얼마나 많이 있습니까? Много было, я делал миссионерство деятельности, и также через меня многие получили спасение. 근데 그 모든 게 불신앙하면은 용서가 되냐 말. 그게 참작이 되냐 말이죠. Но от того, что ты делаешь неверие, это что? И все? Конец? 그리고 나서 진짜 우리가 너무나 잘 아는 마태복음 27장 25절 저 예수의 핏값을 우리 자손들에게 돌리라라고 이스라엘이 얘기하잖아요. И как мы хорошо знаем Писание Матфея 27-25, то, что говорится, кровь его на нас и на наших детях. 이게 바로 후대에 대한 저주예요. Это есть проклятие к нашим потомкам. 후대 저주를 스스로 지금 하는 거예요. И проклятие своих потомков они сами делают. 그래서 사도신경 И поэтому апостольский символ веры. 이게 빌라도의 모습입니다. Это есть облик Пилата. 우리 말씀 붙잡고 합심으로 다 같이 기도하시겠습니다. Давайте ухватимся за слово и вместе все помолимся. 지금도 가룟 유다 같은 일을 우리가 할 수도 있습니다. Мы даже можем также делать такие дела, как Юда делал. 지금도 우리는 빌라도와 같은 그런 모습이 되게 많아요. И очень много таких обликов, как сделал и Пилат. 빌라도가 나쁜 짓을 하지 않았거든요. Пилат на самом деле неплохое дело сделал. 정치인으로서 그래도 어느 정도 한 거예요. Как политик, да, он свое сделал. 그리고 신앙의 고백과 양심의 고백도 했던 사람이에요. И тот, который сделал также свое исповедание, также чувство своей достоинства. 근데 한 가지 예수를 안 믿었어요. Но проблема была то, что одно, то, что он не верил в Иисуса. 이것 때문에
모든 사람의 입에 오르내리는 장본인이 됐습니다. Из-за этого стал таким человеком, который все люди говорили в своих устах. о 우리 нем. 지난번에 살펴봤던 가룟 유다도 배신자에 대한 고유명사가 됐잖아요. И поэтому на прошлой неделе, то, что мы также рассмотрели насчет Юда, также он, получается, 그 предателем был. 시절을 이제 배신했던 그 브루투스처럼. Он, получается, как предателем был. 여러분 정말 그리스도 믿어야 돼요. Действительно нужно верить в Христа. 정말 어떤 경우에도 우리가 실수를 많이 하는 거는 하나님이 뭐라 그러지 않아요. То, что мы делаем много ошибок, Иисус ничего не говорит об этом. 우리가 혹시 연약해갖고 죄를 지어도 그럴 수 있지요. Если мы немощны, если сделали какие-то грехи, ну, может быть такое. 근데 죽는 한이 있어도 불신앙만큼은 하지 말자. Но до смерти давайте не будем не верить. 불신앙 한계가 내가 평생 쌓아 올렸던 거를 다 무너뜨리는 거예요. Нельзя иметь неверие. Все это неверие, то, что я до сегодняшнего дня поставил, это просто разрушается в один момент. 여러분들의 중요한 기도 제목이 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы для вас это было очень важным темой молитвы. 합심으로 기도하겠습니다. Давайте все вместе помолимся.